Игра началась у нас. Сегодня ты можешь участвовать и забрать эту малышку. Я не про эту говорю желтую, а вот про эту малышку. История такова, мы заказали с Кариной 3 печки. Одна печка у нас есть, сейчас ты видео увидишь, на которой Карина, кстати, у меня профессиональный пармастер. И много профессиональных банниц сейчас парится на этих печах, потому что сам производитель, это главный жюри Сергей, по банному делу и по пару находится, оценивает там людей, когда проходят какие-то моменты. Тебе всего лишь нужна розетка, засыпать сюда камней в каменку, розетка и нажать вот эту кнопочку. Есть, кстати, приложение, можешь дистанционно включать и все. Одну печку, почему